Вот такой труд, ребята. Видите, Оксана жалеет для твоим. Весь груз взяла себе и тащит. Это вот настоящий напарник. Почему у нас очень много всяких недоразумений? Потому что люди вначале трутся, смотрят, подходит, не подходит, такая зеленая. И вот теперь, когда она походила со мной и видит, какой это труд, начинает понимать, что это действительно, ребята, труд. А вы знаете, что только труд может сделать из человека обезьяну. А обезьяна, он лучше ловит человека.